Здорово, народ. Пришло мне две посылочки от господ китайцев. Ну, одна будет... Это я заказывал 100% одну. Почему их прислали три, понятия не имею. Сейчас мы ее вскроем быстренько. Это я заказывал для этой... Для инсты. Коробочку. Почему она пришла в таком виде? Ну, почему их пришло три, не знаю. Ну, это как бы чехольчик. Мне такой нужен. А тут одна, еще одна, да? Вот. Почему их три пришло, я понятия не имею. Не знаю, но это сейчас. Вот они все три такие, и раскрывать не могу, вот они такие. Сейчас проверим, как они туда войдут. Еще есть карбинчиками, карбинчики же обязательно посылать, но мне... О. Мне нужно вот для чего было, сейчас покажу. Вот, чтобы вот эту штучку сюда прятать. Ну, может быть... аксессуарчик какой-то возьму. Да, не так отдельно запрячу. О. Раз и все. Ну супер. Вот для этого покупал. И они почему-то еще две прислали. Но пусть будут запасные. Сейчас мы сразу их вскроем. Чтобы оно уже было. Ну стопудово для этого. Я заказывал одну. Может она... Ну вот еще. Здрасте. Вот это не так стоит, что это как его. Что по одной не продаются. Это же самое. Ну ладно. Будут запасные. Но мне нужна была одна. Так, вот ладно, это разберусь потом. Сразу вот карабины вытащу, потому что они мне нужны. А сюда попробую, может, действительно в какую-то одну из них сложить все аксессуары от нее, что есть. Так, есть. А вторая посылочка, ребята, пришла. Это хочу попробовать. Я уже показывал, да, вот я покупал принтер. И хочу попробовать, ну, этот, один принтер термосублимационный, а другой принтер просто сублимационный. Хочу попробовать магнитики делать. Но это должны быть магниты, но я еще буду с ними разбираться, потому что не совсем понятно, что надо было покупать. Вот такие листы пришли, все. И вот это вот, она должна, ну они все, понятно, что магниты. Вот, может не то купил, может то купил, не знаю. И вот она по идее должна резаться этим ножницами. Возможно не то купил, возможно по-другому надо будет что-то из... Тут у нас тоже был нашел, но она вот это вот открывается. Вот. Сюда... Ну да, прилепливается фотография и получается магнитик на такой основе. Ну, вот. Не знаю, попробую, это такое, это такая идея. Вот даже фотка есть. Ну, это просто фотка. Делал тут перед отпуском, когда ехал. Вот она даже такого размера, ну тут подрезается. Но я буду делать пополам. Именно на размер магнита, потому что есть вот эта вот фотография. Сюда вставляется карта из такой фотобумаги. Есть фотобумага специальная, которая пополам режется. Сюда вставляется и печатается формат карты. Вот. Вот сюда буду вставлять. И хочу попробовать сделать, потому что был в отпуске. Некоторые магниты не получились. Вот сюда оно вставляется. И посмотрим, может что-то и получится. Ну, попробовать хочется. А там есть еще кое-какие идеи. Возможно, что-то и получится. В этот раз привезли фотографии с отпуска, но только на 2 телефонах 1000 штук. Ну, больше, по-моему. А, ну это с видео 1000.
И на втором, а ну я сейчас скажу. Я вам даже сейчас скажу сколько. На одном телефоне 1000, но там вместе с видео. А ну сейчас гляну для интереса. Ну да, с одного телефона 512, с другого телефона 551 файл. Ну это фото с видео. И плюс 1100 файлов я нафотали мы на это. На Canon Mark II. Посмотрим, что из этого получится. Ну вот идея есть. Плюс другие еще там идеи. Специально принтер покупал под те другие идеи. В общем, посмотрим, что получится. Ну а потом покажу, как буду печатать, вырезать. Сниму отдельное видео. Может, что-то и получится. Ребятки, ну мы же хорошие, да, люди. Хорошие люди должны хорошо отдыхать. Хорошим инструментом работать, ну и играться хорошими игрушками. Вот такое вот хобби у нас хорошее. Так что всем спасибо за ваше время. Всего доброго и до скорых встреч.